У нас э, правительство хочет изъять деньги, которые люди успели вынести из разрушенных национальным банкам, банков страны. Вот они успели, положили в депозитарные ячейки, в баночки, ну, в стеклянные, mm -hmm. друзьям отдали куда-то, в сейфы у себя дома положили. Наши экономисты от государства посчитали примерно на руках, ну цифры варьируются, допустим, 70 миллиардов долларов. Эта цифра давно уже озвучивалась. Это приличные деньги для экономики страны. Что надо сделать? Забрать. Просто забрать. Ничего, никто ничего не обещает, не вернуть, не ни возместить каким-то образом. Вы посмотрите, что произошло с банковской системой. Это что? У нас 50 банков все легализовывали деньги, добытые преступным путем, были конвертационными центрами. А где тогда приговоры судов по данным обвинениям, которые звучат из уст спикеров Национального банка? Нет. Значит, что произошло? Умышленное разрушение рынка. В украинских реалиях, на мой взгляд, это было сделано для того, чтобы Сейчас основную пенку с банковского рынка снимали банки, приближенные к власти. И все.